Дорогие друзья, мы собрались сегодня, чтобы чествовать наш первый турнир, международный турнир по теннису на Кубок Болельщика, который, а, который берет начало свое здесь, на потрясающей, на такой красивый, очень теплый, ну, теплой, как бы мы знаем с вами, что она теплая, в принципе, не, не важно, что погода нас немножко подвела, на теплой и душевной земле Италии. А, это не случайно, потому что... В принципе, Италия ⁇ это колыбель искусства, колыбель всего самого красивого, что сегодня существует на Земле. И мы надеемся, что наш турнир будет таким же красивым и значимым не просто в жизни вас, каждого из вас, но и в жизни нашей страны. Поскольку мы хотим, чтобы этот турнир проходил в преддверии Кубков Дэвиса и Кубков Федерации. Это те турниры, в которых решается обычно судьба страны, ее престиж, ее место в ну в мировом сообществе спортивном и нам очень приятно что сегодня здесь собрались такие значимые люди в первую очередь я конечно у нас очень много гостей сегодня присутствует со стороны итальянской да, с итальянской стороны, да. Но для начала я хотела бы поблагодарить вот от имени клуба болельщиков Патриот всех тех участников турнира. Это наши вот э, сегодняшние победители и те, кто просто участвовал в турнире. К сожалению, может быть, не занял места никакого. Это те люди, за которыми за каждым из которых стоит серьезная организация которые они оставили и приехали сюда, чтобы поддержать нашу сборную команду России, девушек наших. Они потом присоединятся чуть позже к нам. Поддержать нашу Федерацию тенниса России в этой сложной, эм, ну, действительно сложной игре. Вы не побоялись, вы приехали в такую даль, и вы, более того, вы еще и сыграли в честь наших прекрасных девочек. Спасибо вам огромное.